Кто не знает дядю Степу? Дядя Степа всем знаком. Знают все, что дядя Степа был когда-то моряком, что давно когда-то жил он у заставы Ильича, и что прозвище носил он дядя Степа Каланча. И сейчас среди великанов, тех, что знает вся страна, жив-здоров Степан Степанов, бывший флотский старшина. Он шагает по району от двора и до двора. И опять на нем погоны с пистолетом кобура. Он с кокардой на фуражке, он в шинели под ремнем. Герб страны блестит на пряжке, отразилось солнце в нем. Он идет из отделения, и какой-то пионер рот раскрыл от изумления. Вот так милиционеры дядю Степу уважают, все от взрослых до ребят, встретят взглядом, провожают и с улыбкой говорят. Да, людей такого роста встретить запросто непросто. Да, такому молодцу форма новая к лицу. Если встанет на поступ, все увидят за версту. Всем привет, ребята! Знаете что? Я вам хочу прочитать отрывок стишочка дядю Степа. Возле площади затор поломался светофор, загорелся желтый свет, а зеленого все нет. 100 машин стоят, гудят, с места тронуться хотят. 3, 4, 5 минут им проезда не дают. Тут сотруднику ОРУДа дядя Степа говорит: что, братишка, дело худо? Светофор-то не горит. Из стеклянной круглой будки голос слышится в ответ: мне, Степанов, не до шутки. Что мне делать? Дай совет. Рассуждать Степан не стал. Светофор рукой достал. Серединку заглянул, что-то где-то подвернул. В то же самое мгновение загорелся нужный цвет. Восстановлено движение, никаких заторов нет. Что случилось? На вокзале плачет мальчик лет 5. Потерял он маму в зале. Как теперь ее найти? Все милицию зовут, а она уж тут как тут. Дядя Степа не спеша поднимает малыша, поднимает над собой и над толпой. Под высокий потолок посмотри вокруг, сынок, и увидел мальчик прямо у аптечного ларька. Утирает слезы мамы, потерявшая сынка. Шел в школу ученик, всем известный озорник. Он хотел созорничать, но не знал, с чего начать. Три школы, 2 подружки, в белых фартуках, болтушки. В сумках книжки и тетрадки, а в тетрадках все в порядке. Вдруг навстречу озорник, в ранце с двойками дневник. Нет эмблемы на фуражке, и ремень уже без пряжки. Не успели ученицы от него посторониться, он столкнул их прямо в грязь, над косичками смеясь. И ни за что них обидел, у прохожих на виду, а потом трамвай увидел, прицепился на ходу. На подножку встал ногой, машет в воздухе другой. Он не знал, что дядя Степа видит все издалека. Он не знал, что дядя Степа не простит озорника. От дверей универмага дядя Степа в тот же миг сделал 3 огромных шага через площадь напрямик. На трамвайном повороте снял с подножки сорванца. Отвечайте, где живете, как фамилия отца? С постовым такого роста спорить запросто непросто. Шли ребята мимо здания, что на площади восстань. Вдруг глядят Стыд, Степан, их любимый великан.
Все застыли в удивлении. Дядя Степа, это вы? Здесь не ваше отделение и не ваш район Москвы. Дядя Степа козырнулся, улыбнулся, подмигнул. Получил я этот пост почетный, и теперь на мостовой, там, где дом стоит высокий, если высокий, постовой. На реке и треск, и гром, ледоход и ледолом. Полоскала по старинке бабка в проруби простынки. Трескнул лед, река пошла, и бабуся поплыла. Бабка охает и стонет. Ой, белье мое утонет. Ой, попал я в беду. Ой, спасите, пропаду. Дядя Степа на посту, он дежурит на мосту. Дядя Степа сквозь туман смотрит вдаль, как капитан. Видит льдина, а на льдине плачет бабка на корзине. Не опишешь, что тут было. Дядя Степа руки вниз, перегнувшись за перила, как над пропастью повис. Он успел схватить в охапку перепуганную бабку, а старуха за корзину: «Я белье свое не кину!» Дядя Степа спас ее, и корзину, и белье. Как натянутый платок, гладко залитый каток. На трибунах все встают, конькобежцам старт дают. И они бегут по кругу, а болельщики друг другу говорят: «Гляди, гляди, самый длинный впереди, самый длинный впереди, номер 8 на груди». Тут один папаша строгий своего спросил сынка. Вероятно, эти ноги у команды Спартака. В разговор вмешалась мама. Эти ноги у Динамо. К сожалению, наш Спартак не догонит их никак. В это время объявляют состязанием конец. Дядю Степу поздравляют. Ну, Степанов, молодец! Дядей Степой гордится вся милиция столицы. Степа смотрит сверху вниз, получает первый приз. Дяде Степе, как нарочно, на дежурство надо срочно. Кто сумел бы по пути постового подвести? Говорит один водитель, молодой автолюбитель. Вас подбросить к отделению посчитал бы я за честь. Но, к большому сожалению, вам в москвич мне залезть. Эй, Степанов, я подкину. Тут другой шофер позвал: залезай ко мне в машину, в многотонный самосвал. В детском мире магазине, где игрушки на витрине, появился хулиган. Он салазки опрокинул, из кармана гвоздик вынул. Продырявил барабан, продавец ему: платите, он в ответ: не заплачу. В отделение хотите? Он в ответ: да, хочу. Только вдруг у хулигана сердце ёкнуло в груди. В чистом зеркале Степана он увидел позади. И в отделение хотите? Он в ответ: что вы, не хочу. Деньги в кассу, деньги в кассу заплатите. Он в ответ: сколько нужно, заплачу. Постовой Степан Степанов стал грозой для хулиганов. Как-то утром в воскресенье вышел Степа со двора. Чтоб не с места, не спасень, облепила детвора. На начальство смотрит Витя, от смущения морщит нос. Дядя Степа, извините, что такое есть вопрос. Почему, придя Базлотов, в милицию пошли? Неужели вы работ лучше это не нашли? Дядя Степа брови хмурит, левый глаз немного щурит, говорит: ну что ж, друзья, на вопрос отвечу я. То жезлом и с пистолетом на посту зимой-летом. Наш советский постовой — это тоже часовой. Я скажу вам по секрету, что в милиции служу, потому что службу эту очень важной нахожу. Чуть недаром самая ниц милиция скала поста. И милицию боится, вот вся совесть нечестна. К сожалению, была и милиция
пугает непослушных малышей. Как водителям не стыдно, это глупо и обидно. Вот когда слышать, я краснею до ушей. У ребят второго класса с дядей Стёпой больше час продолжался разговор. И ребята на прощание покричали: до свидания, дядя Стёпа, светофор.